В порывах снова плачет ветер, как будто провожает в путь две разные уже неродные души. Пришел, наверное, конец любви. Все так закончилось печально, роман любви длиною в жизнь. Душа и сердце снова плачут и разрываются внутри. Все в жизни вместе проходили, делили вместе радость и печаль. Но что-то, видно, поломалось. А может, кто-то поломал. Им солнце радостно светило, для них одних подвластно было все. И многие завидовали в жизни, и многие старались быть похожими на них. Но все исчезло так же быстро, как случилось. Туман дорогу им закрыл. Теперь у каждого своя дорога, у них теперь другая жизнь. Любовь далеким горьким эхом осталась где-то позади. И лишь печальные фантомы всплывают в памяти у них. Судьба любовь им подарила, взамен просила все пройти. Все испытания по жизни, чтобы любовь им пронести. Они, наверное, устали проблемы вместе проходить. А может, просто посчитали, что так должно, может, и быть. И это стало их ошибкой. За ней последовал удар. Теперь они далекой вспышкой лишь смогут это вспоминать.